круглый стол организован молодежным движением «Здоровая Украина». Речь пойдет сейчас не просто о детском алкоголизме. Мы сейчас посмотрим некоторые моменты технические, как алкоголь внедряется в детскую среду, каким образом это происходит. Это все может быть несколько завуалировано и может быть под маской благоденности проходит. Но а, хочу вас уверить, что цель, в принципе, преследуется одна. Это зарабатывание, конечно, денег. А, потому что акция, ну я это а, Почему я так говорю? Потому что сейчас люди, мы с друг знаем. И это не убеждать, это все равно, что киллера просить на них, да, не убивать. Потому как он ничего личного, но работает. Вопросов нет, но уже, уже люди понимают, что есть проблема. Давайте сделаем там 40 метров Киеве не уберем, вопросов нет. Если это магазин, если есть контроль за этим, если это как бы есть возможность следить. Тем более, что мы знаем, все эти мафы стоят более чем ча большую часть не Я бы просто-напросто призвал бы вот подобные если есть что-то хорошее, я надо поддерживать. И э, тем более, если есть желание найти диалог, между собой компромисс, то почему бы нет? Зачем? Ты на конфронтации, э, ну, я просто я назвал несколько доводов, поверьте, но мы откровенно говорим. Доводов у оппонентов будет не меньше. И возможностей еще больше. Поэтому я думаю, что если есть понимание и желание найти общий язык, то всегда его можно найти. Если, кстати, в этой программе тоже используется беспечная норма алкоголя она есть. хотим мы этого еще что существует норма безопасного алкоголя. Как вам это нравится, до 18 лет, когда по закону запрещено вообще продавать, а у нас сказано, что обеспечена норма это 5 доз. Это просто преступление, это фашизм, отсутствие нормы. Увы, я могу признать, что вот до, до теперешнего своего возраста я не знала, что алкоголь это яд. Нам в школе не рассказывали э, о действии на уроках биологии, о действии алкоголя на наш человеческий организм. Да? Я не знала, что... Любая доза алкоголя, пива, самого легкого алкоголя – это однозначно вред в любых количествах. Мы просто говорим о том, что если мы будем меньше бухать, то у нас будут такие же красивые дети, какие нас на цимболю. Я уважаю, что в этом вопросе нам потребно всем объединиться и объединяться. и политикам, и журналистам, и, я бы сказал, мы очень важно, Роль, так как сам я православная людина, я передаю церкви, да также много может дать на готование детей. И начинать надо потребно а, с наших детей. Мы говорим о детском алкоголизме. <клес> и говорим о том, что пиво – это тот начальный продукт, алкогольный продукт, который вовлекает детей наших будущих в употребление к употреблению более крепких напитков и привыканию к употреблению вообще алкогольных напитков. Позволяя детям употреблять алкогольные напитки в детском возрасте, мы таким образом с самого начала выращиваем нацию дебилов. И никакие вот эти вот прикрытия благими делами одной рукой даешь, другой рукой забираешь, значит, это, прошу прощения, это лукавство. На самом деле это очень дорого стоит. И мы не продаем это все. Это просто дается бесплатно. Наши деньги сделаны. Вот. И все. То есть, господа, просто с нашей помощью запущен проект душ ваших, и тогда будет порядок на нас стране. Когда прошел вот этот, значит, пресс-конференция, подошел ко мне господин Липовский, правильно? Да, да. Итак, вы подходили? Я... Да, Вы, выручили мне вот эту штуку? Да, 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 я вручил. То есть вы, булочку, И говорю, попросили, попросили дать денег. Ага. Мы можем работать, и мы работаем только с программой, индустрия она не может и не хочет и не должна изобретать средства от алкоголизма зачем нужны новые программы вот такие, как вот эти которые позволительно э, употребление алкоголя я вообще не понимаю как мы можем проводить профилактику среди детей э, алкогольной зависимости э, разрешаем употреблять какое-то количество алкоголя тоже потребуется контролировать, обмашиватый все что стосуется загали продажу Пиво реклами, в алкоголю і реклами. В цьому напрямку дуже важливо саме давати правдиву науково обґрунтовану статистику, науково обґрунтовані дані. Ну, ми, наприклад, проводимо і заняття, і тренінги теж, і от саме говоримо про те, що до 30% дітей в нашому регіоні хлопчики від 15 до 29 років гинуть від вживання алкоголю. Тому сенсу розмовляти з ними нема. Слухати їх теж сенсу немає, тому що вони все, що могли, вже сказали, давно давно. А що стосується їхніх оцих ізуїтських ініціатив з приводу, вони, що вони будуть боротися з дитячим алкоголізмом в школах. це, якщо може, як хтось не читав, але це називається чорний маркетинг. Це технології, які застосуються від зворотнього.